Итак, народ, всем привет! Давайте сегодня поговорим на примере Сенса. Вот. Но это касается, сразу же скажу, и Ланоса, и Вектры, и Кадета, у тех, у которых механическая рейка. Вот. То есть здесь у меня был дополнительный фронт работ, но по факту, то есть кому интересно, у меня есть отдельное видео, как снимать рейку. Там ничего сложного нет, колеса поснимали. Я, допустим, снимал с наконечниками. Вот, вместе. То есть колеса снял, выложил машину. С одной стороны снял наконечник, отсоединил от стойки. Со второй стороны внутри отсоединил там карданчик. Дальше открутил по два крепления зажимных хомута. Таких вот, которые идут на рейке. И по сути все. Вот с этой стороны слева я ее полностью вытащил. И уже разобрал. Значит, что я разобрал? Значит, какая причина была? В принципе, был стук. Стук отдавал в руль. Вот, то есть неприятный такой стук. Это все сводится к тому, что у нас рейка немного барахлит, грубо скажем. Но после того, как я ее разобрал, значит, она уже ремонтная. Вот. Там стоит специальная втулка, здесь нарезана резьба и болт зажимной. Это тоже практикуют. Вот эти вот болты я не знаю для чего, скорее всего для поджима подшипника, который там стоит. Ну, как бы моментов. Вот, кстати, эти крепежи с одной и с другой стороны. Их нужно открутить. Вот, ну, что, вытащил я, в принципе, легко ее. Проверил ее на бой. Вот здесь вот. То есть можно зажать тиски. И вот этой вот частью зажать тиски и попробовать пошатать. Значит, здесь люфта нет. Может быть, эта часть еще спасает эти болты. Здесь, когда я брал, крутил полностью, выкручивал, чтобы здесь червячный вал вылез максимально сюда, тоже брал его, шатал, то есть втулка, туда-сюда расшатывал, втулочка у нас, в принципе, все отлично, то есть боя нет, и, кстати, она ходит легко, то есть вот здесь вот эта вот часть, если отпустить эту огромную гайку, это наш поджимной сухарь, то есть рейка регулируется, это в этой части. Вот, там тоже все в порядке, крутится она легко, и в принципе у хозяина претензий не было по поводу хода. Но был стучок. Значит, есть такая вот разновидность, это бинокль. Вот здесь вот он устанавливается, через него зажимаются тяги рулевые. Вот. И что я нашел? Ну, огромный люфт. То есть, если я болтаю, этот люфт есть. И именно по этой причине, это одна из причин основных, когда тарабанит рейка. Вот, значит, народ, эти бинокли есть разные, но у нас вот такой вот. Что мы сделали? Значит, есть еще моменты, когда вот эту вот втулочку можно снять. Сейчас я попробую снять одной рукой. В общем, отсюда надо подковырнуть. Кстати, здесь есть износ. Трение. Рейка тыошилась, перебиралась, то есть это могло быть до нее. В общем, ее нужно снять. Я сейчас, в принципе, сниму одной рукой и покажу, какие моменты могут быть по устранению этой причины. То есть, в принципе, если взять, купить новый бинокль, там, если он все по зазорам подходит, то есть нам нужно добиться плотной посадки, чтобы вот так вот он вообще не шевелился. Вообще полностью. Давайте снимем, я продолжу. Стащил, потому как одной рукой, повторюсь, неудобно. Вот такая вот, немного обтер, конечно, когда ее достал. Здесь было все в смазке. Ну и есть два варианта. То есть, как по мне, мы практиковали один и второй. Значит, что? Вот эта вот втулка, казалось бы, она изношена. Почему? Потому как если взять, вот мы купили такую же втулочку. Ну, она, если их сопоставить, вот, к примеру, вот так вот, она незначительно, но шире именно вот эта вот часть, вот это вот. Вот, вроде бы как бы этот момент можно решить, одев ее сюда и поставил, установив. То есть, если взять ее, одеть, вот, с двух сторон она должна вот здесь вот защелкнуться, и попробовать ее поставить. То есть я пытаюсь ее поставить, она даже не влазит. Она не влазит. Качество, конечно, этой втулочки желает лучшего, но тем не менее она не влазит. То есть можно здесь немного, вот я вижу здесь заусенцы, такая вот
штамповка, литье, не знаю, такая вот по отношению, конечно, с этой, это в идеале, это оригинал, вот, это уже украинское производство, поэтому нужно подгонять. До чего нужно подгонять? То есть я немного вот здесь вот возьму, вот эти вот части, подровняю, шлифон возьму наждачечку, 200-очку, немного терну, собью эти заусенцы и буду подгонять до того момента, пока она плотно не сядет. Вот, ну, в конце, в принципе, я покажу это все. Вот, и второй момент, если взять, это даже одной рукой снимается. Если взять в оригинале, вы не нашли такую вот втулку, взять в оригинале, то она снимается. Ну и вот сюда, вот эту вот часть, вот здесь вот, можно что-то подложить. То есть можно взять фольгу, там, даже с-под пачкой сигарет. Выбрать слой с одной стороны положить и выбрать слой с другой положить стороны. То есть вместе с этой фольгой защелкнуть обратно. Также можно взять, мы иногда практиковали пэтовские бутылки или, допустим, шкарабанку ЖБ. То есть нужно подгонять до плотной посадки, чтобы вот этого люфта не было. Она плотно должна зайти с натягом, вот, и когда ты ее будешь шевелить, она вообще не должна шевелиться. То есть нужно подгонять это все по факту. Вот так вот. То есть из подручных средств кто что придумает, то оно и будет, по сути. Вот, главное результат. Ну, погнали, будем подгонять вот эту. Итак, наша втулочка подогнана. Значит, что я сделал? Я здесь наждачкой не очень-то оно быстренько и легко снимается. Я взял ножичком. Сначала нашагрил немножко так вот по всей плоскости. Именно вот по вот этой части, с одной и с другой стороны. Вот, счистил. Там были заусенцы, почистил их ножичком, а потом загладил все наждаком. То есть вот так вот, от края до края. Что получилось? До чего я добрался? То есть сюда она села очень туго. То есть не так, что просто вот вставила. Если, допустим, разбирать рейку при обратном раскладе, то придется сюда ставить, наверное, отвертку, чтобы ее выковырнуть. Вот. Но было оговорено с человеком, лучше пускай она будет немного туже. Можно подгонять по факту, еще немного снять. Вот. Чтобы она плотно входила, ну, как бы легко, от руки. Здесь я ее уже вот так вот не выму. Вот, она очень плотная, задавливала ее сюда. Вот, то есть у нас получилось, что очень плотно. И сам результат, в принципе. Ну, я шатаю вместе с рейкой уже. Люфта вообще полностью ноль. Но был один момент, я взял ключик. Ну, естественно, я пробовал до этого, как она ходит. Вот. То есть, если взять и попробовать ее туда-сюда погонять за этот вал, тогда она ходила ключом довольно-таки легко. Сейчас, естественно, из-за того, что втулка немного притормаживается, вот я прогонял. Вот видно старые борозды, которые были и на этой старой втулочке, и здесь, возможно, сюда попадала песок. Ну, рейка у нас протывошена. То есть вот по этой части, пока она не притрется, то есть немного не сотрется от работы, руль будет немного тугее. Вот. Если хотите, чтобы и руль был мягок, в принципе, не считая всех узлов, это наконечники и шаровые. Вот, кстати, опоры верхние на Сенсиланосе, там тоже есть момент. Если там все в порядке, то за легкость хода будет отвечать только рейка. Вот, значит, вот так вот, в принципе, устраняется эта проблема. Обратную сборку, в принципе, показывать не буду. Все собираем, перемазываем, собираем, подсоединяем тяги, ставим обратно. Да на этом и все. Я хотел довести момент, что одна тарахтушка из-за вот именно вот этого вот бинокля бывает, из-за этой втулочки. То есть, а здесь можно старую, если вы не нашли новую, подмастить и добиться такого же результата. Вот, народ, ну на этом у меня все. Всем, кому было это интересно, обязательно ставим лайки, подписываемся на мой канал. Всем пока! Подписывайся на мой канал, самое интересное, как всегда, впереди.